Способов будет указано много, и все будут полезны и интересны даже опытным пользователям, так что настоятельно рекомендую посмотреть все видео целиком. Windows, чтобы про нее не говорили, замечательная операционная система, и с каждым годом она становится все лучше, но как и с любой машиной, с ней просто нужно научиться работать. Программы в операционной системе Windows во время работы создают временные файлы, которые после завершения работы не всегда удаляются. В итоге со временем получаем диск C, который с каждым днем все увеличивается в размерах, и кажется, что этот процесс никак не остановить. В этом видео я покажу все известные мне способы, как освободить место на системном диске. В первую очередь нам нужно удалить временные файлы, так как это 90% всех проблем с диском C. Как найти папку с временными файлами? Да легче простого. Нажимаете на моем компьютере правой кнопкой «Свойства». Во вкладке «Дополнительно» пункт «Переменные среды». В открывшемся окне видим список всех переменных и какая папка для какой используется. Нас интересуют только две переменные – temp и tmp. Выделяем переменную, нажимаем «Изменить». И в открывшемся окошке копируем адрес папки переменной. Скопировав его, открываем любую папку и в строке адреса вставляем скопированный путь папки для временных файлов. Вот и все. Это и есть основная папка, куда программы складывают временные файлы. В описании к видео я дам ссылку на файл, который поможет вам в полностью автоматическом режиме удалять эти файлы. Видите, после запуска этого файла папка стала почти пустой. Остались только те файлы, которые используются какой-нибудь программой в данный момент. Но этот путь слишком длинный и сложный, поэтому я рекомендую изменить место для хранения временных файлов. Создайте на диске C папку с именем temp, состоящим из английских букв. Это важно. Теперь скопируйте путь папки и измените старый путь на новый. И кстати, путь меняйте только для переменных temp и tmp. Другие переменные не трогать. Это важно. Вот и все. Все временные файлы теперь будут храниться в этой папке. Второй метод – архивирование или удаление неиспользуемых файлов заключается в поиске на диске C файлов огромного или гигантского размера. Зайдите в этот компьютер и справа сверху в поле поиска пропишите размер двоеточие огромные или размер двоеточие гигантские. Плюс у вас будет возможность указать, в каком диапазоне размера искать. После поиска во вкладке «Вид» выберите поле «Сортировка» и укажите значение «Размер». Самые большие файлы будут первые в списке, и если вам известно происхождение файла или последствия его удаления, смело удаляйте. С помощью этого метода можете найти немало фильмов, разбросанных по диску C. А вот третий метод позволит нам освободить на диске C сразу несколько гигабайт. Дело в том, что Windows использует такие функции, как гибернация и файл подкачки. Гибернация – это процесс, при котором на системном диске создается файл-копия содержимого вашей оперативной памяти при переходе компьютера в состояние гибридного сна. Для этого операционная система всегда держит в запасе файл, равный объему вашей оперативной памяти. Отсюда вывод: если вы не используете гибернацию, можете смело ее выключить, и после перезагрузки файл автоматически удалится. Файл подкачки – это зарезервированное место операционной системой для работы программ, которым не нужна высокая скорость для работы с оперативной памятью и которые вполне могут обойтись скоростью жесткого диска. Файл этот нужен, но его вполне можно и нужно разместить на диске D, например. Хранятся они в корне диска C, но не видны, пока вы не включите отображение скрытых файлов и папок и отображение защищенных системных файлов. Теперь на диске C вы можете видеть два больших файла – Page файл и Giber файл с расширением sys. Чтобы изменить место расположения файла подкачки, зайдите в свойства моего компьютера и во вкладке «Дополнительно» в разделе «Быстродействие» выберите параметры. В параметрах быстродействия выберите вкладку «Дополнительно». В открывшемся окне задайте для диска C параметр без файла подкачки, а для диска D введите значение, прописанное в поле «Рекомендуется». Изменения вступят в силу после перезагрузки компьютера.
ПК запустите утилиту для отключения гибернации, ссылку на которую я дам в описании к ролику. Запускать этот файл нужно от имени администратора. После перезагрузки компьютера видим, что файл гибернация уже нет на диске C, и он стал на 5 гигабайт свободнее, а файл подкачки расположился на диске D. Уже неплохо, но это еще не все. Четвертый способ. Освободить место поможет и удаление точек восстановления Windows, созданных утилитой защиты системы. Перейдя на вкладку «Защита системы», удалите созданные ранее точки восстановления и отключите защиту системы. Пятый способ. Удалите ненужные файлы и папки с рабочего стола и папок «Мои документы». Не забывайте, что рабочий стол – это обычная папка на диске C, так что старайтесь как можно меньше информации хранить на диске C. Это уменьшит степень его фрагментации, что многократно повысит эффективность работы компьютера. Шестой способ. Удаляйте неиспользуемые программы. А если вы более-менее продвинутый пользователь, то вам наверняка будет что удалить из ненужных классических приложений в пункте включения и отключения компонентов Windows. Седьмой способ – это удаление ненужных приложений Windows. Начиная с Windows 8, нажмите одновременно клавиши Windows S или наведите мышкой в верхний правый угол и нажмите на значок поиска. После в поле для поиска введите словосочетание «Размер приложений». Откроется окно с перечнем приложений и указанием их размера. Удаляйте все ненужные, даже если они мало весят. Это снимет фрагментацию с диска. Восьмой способ. Метод использования утилиты очистки диска Windows. В моем компьютере в свойствах диска C нажмите на кнопку «Очистка диска». Откроется Windows-овское приложение, в котором нажмите кнопку «Очистить системные файлы». Утилита перезапустится с правами администратора и появится возможность удалить файлы обновления Windows, которые также немало памяти могут занимать. Выберите нужные вам галочки и запускайте процесс. Сразу оговорюсь, процесс этот может занять много времени, даже на SSD дисках. Девятый метод. Очистка папки обновлений Windows. Папка WinSS хранит в себе файлы обновлений Windows, поэтому если система установлена у вас давно, то наверняка там можно освободить несколько сотен мегабайт. Если не помог метод использования утилиты очистки диска, который недавно научился очищать эту папку, тогда заходим в панель управления и в строке поиска набираем расписание. Но этот метод доступен только для пользователей Windows 8 и выше. Зайдя в планировщик зданий Windows, раскрываем в списке библиотека планировщика Microsoft, Windows, папку Servicing и для файла Smart Component Cleanup нажимаем «Выполнить». После перезагрузки Windows смотрите, стала ли папка WinSS легче. У меня свежеустановленный Windows, поэтому существенно не удалось облегчить эту папку. Хочу предупредить, что удаление файлов в этой папке вручную приведет к непредсказуемым последствиям работы системы. Только этот способ и способ очистки диска могут правильно чистить эту папку. Десятый способ. Если вы используете сервис OneDrive, то советую переместить его папку на диск D. Для этого в свойствах папки просто укажите новый адрес. Вот и все. Папка переехала на диск D.
Но чтобы и на диске D она не занимала много места, сделайте файлы OneDrive доступными только при подключении к интернету. В итоге моя папка весила 3 гига, а стала 30 мегабайт. В принципе, это все методы, которые мне удалось вспомнить. Надеюсь, мое видео было для вас полезным. Ставьте лайки, подписывайтесь и добро пожаловать на мой канал. Удачи!